Так, задняя подвеска у нас УАЗ Патриот. А вот один из стуков, который у нас был. Если обратите на нижнюю часть серьги, она имеет острые углы, которых на верхней части серьги больше нету. Потому что эти острые углы сыновья у нас фигачили по раме. При качении автомобиля, при переваливании его слева направо вес автомобиля, данный острый уголочек, который находился сверху, набивал он здесь блестящее местечко и издавал нехороший звук. После чего серьги были разобраны для дефектовки. Было определено, что салимблоки у нас целые. Отпилены острые уголочки на данных серьгах сверху. И нехорошие стуки у нас прекратились. Приезжал также к нам новый УАЗик Патриот пикап, у которого пробег был 2000. И вот это место сверху было также натерто данным острым уголочком. Поэтому советую вам обратить внимание на данный узел вашего автомобиля и посмотреть, нет ли у вас такой же ситуации. Все, всем пока. Будем понемножку так выявлять различные косячки и озвучивать их на нашем канале.